Китай – автор конфликта России и Украины. Несмотря на несколько десятков российских версий происходящего на Украине, мало кто точно понимает, зачем там происходят боевые столкновения, какова их цель, сроки и планы. Даже в самой России люди по работе, призванные объяснять любую блажь начальства высшими целями, уже наговорили столько версий. От фашистского логова в Киеве до священной войны с мировым сатанизмом, что становится очевидным отсутствие вразумительных целей и планов у Москвы. Тем не менее, конфликт поставил на карту не только экономику России, но и физическое существование самого Путина, его окружения и активного слоя поддержки, поэтому едва ли ситуация не имеет заказчиков, выгодоприобретателей и разработчиков. Еще римлянами выведена универсальная формула поиска виновника негласных событий с помощью простой максимы «кому выгодно», и мы получаем удивительную картину. Понятно, что Украина совершенно не приобрела выгод, но не получила их и Россия, даже не принимая в расчет потери армии, колоссальные убытки бюджета, санкции, ввергнувшие страну к середине 90-х годов. Даже без этого, уничтожив киевский режим и заняв территории, Россия не получит ничего, кроме руин, остатков населения, как правило, из тех, кто физически не смог уехать и потому бесполезен для экономики, и режим полной мировой изоляции. Такие приобретения хуже любых потерь и потребуют средств такого масштаба, которых у Москвы давно нет. А кто же тогда получает выгоды от конфликта? Как и в любой крупной войне, разумеется, что военные всех стран. Угрозы и расползания конфликта, они выбивают бюджет больше, чем обычно. Его активно осваивают оборонные предприятия и таким образом на пару десятилетий обеспечивают себе высокий уровень внимания власти и потребления. Так, холодная война кормила военных США и СССР, и с ее прекращением рухнула не только советская военная промышленность, но и сильно сократилась армия и оборонка в европейских странах и самом США. Но главные выгоды получает Китай, который фактически присоединил к себе Россию, как вассала и карманного царька, наподобие КНДР, чтобы пугать ими весь мир. Товарооборот России и Китая за первые 11 месяцев 2023 года превысил 200 миллиардов долларов, уровень, которого страны не ожидали достичь к 2024 году. Традиционно в Россию идет гигантский поток ширпотреба всех мастей, в Китай же уходят ресурсы, а также шоколад, зерно и прочие пищевые продукты, которые пока еще качественнее, чем в КНР. После начала конфликта на Украине, оказавшаяся в изоляции России, практически полностью перешла на китайское оборудование в промышленности. Причем последнее не выдерживает конкуренции с колоссальными возможностями КНР, и китайские товары просто выдавливают российские с рынка. Характерный пример – автомобили, их Китай завозит тысячами по ценам в 3 и даже 5 раз выше, чем на родине, устаревших для Китая моделей, но в России их будут покупать, так как других нет. Стагнирующий внутренний рынок Китая и мечтать не может о таких прибылях, какие дает ему Россия за счет своих ресурсов, вытягивая китайский автопром. Кроме того, огромный рост продаж электромобилей в Китае привел к застою продаж бензиновых машин, которые и отправляют в страну северных варваров по тройной цене. По данным Global Data Automotive, китайские автопроизводители захватили 55% российского рынка. В 2021 году их доля составляла 8%. Притчей во языцах являются поставки газа и нефти в КНР, идущие по фактической себестоимости. Удерживать оговоренную цену Россия может только субсидируя поставки из своего кармана, то есть в убыток для себя и едва ли не бесплатно для Китая. Это колоссальная помощь Китаю в борьбе за мировое господство, ведь столь необходимое энергосырье для заводов восточный великан получает теперь едва ли не бесплатно, что делает его продукцию еще дешевле. Также можно вспомнить факт передачи Путиным российских земель Китаю, огромные колонии китайских компаний в лесных регионах Сибири, которые вырубают колоссальные объемы леса и переправляют его в Китай.
Причем правоохранительные органы России совершенно не замечают этот факт, учитывая ручное управление ими в стране. Очевидно, что есть команда не трогать их, чтобы не происходило. Целые тепличные городка в пригородах, где китайцы выращивают овощи, буквально выжигая почву своими удобрениями. Сотни мрачного вида китайцев в российских мегаполисах, на чрезвычайно дорогих автомобилях, вероятно, студенты, а разумеется, не решалы китайского преступного мира или государства, где неясно, где одно переходит в другое. Таким образом, критически важные сектора российской экономики оказались либо зависимым от китайских поставок целиком, либо сами имеют исключительно китайский рынок сбыта. Структура и доли товарооборота имеют очевидный перекос в сторону Китая. Он поставляет продукты глубокой переработки, но низкого качества по завышенным ценам, а Россия свои невосполняемые энергоресурсы и относительно экологически безопасные продукты сельского хозяйства. Из России есть существенный отток капитала, молодых женщин, ученых в Китай. В общем-то, это типичные признаки колониальных отношений, где Россия выполняет роль ресурсной базы. Но в качестве буфера имеет имитационную независимость и систему управления из местных кадров. Однако проводят они исключительно прокитайскую политику. Но может быть это просто равноправные отношения партнерских стран? К сожалению, в таких случаях товарооборот не выглядит настолько односторонним и невыгодным для одной из них, поставленной в зависимое положение, а вторая открыто этим пользуется. Тем более, Китаю малоинтересен маленький российский рынок. Это лишь ресурсная база, из которой он добывает материалы для мирового экспорта. Поэтому серьезной поддержки по острым вопросам Китай оказывать не будет, чтобы ради пары процентов экспорта не потерять его полностью. И вот здесь Россия становится винтиком в глобальной схватке Европы, США и Китая. Они не только конкуренты друг другу экономически, но и политически. Это разные системы. Китай – псевдокоммунистическая диктатура феодального типа, Европа крайне неустойчивая, раздираемая противоречиями демократическая система с медленным и вялым аппаратом принятия решений. США находится на экономическом плато, но в культурном и ценностном кризисе. Поэтому у Китая с опорой на российские ресурсы есть шанс на успех. Не имея еще сил на прямой военный конфликт и завися от рынков сбыта в США и ЕС, Китай вбивает клинья и расшатывает мир с помощью своих вассалов, в число которых пришла и Россия. Традиционно, ранее КНДР был главным вассалом Китая и мировым пугалом. Но сейчас многие страны Африки и Азии стали финансовыми заложниками Китая. На их пути находятся страны Центральной Азии и даже относительно успешный Казахстан. Попытки в Европе и Латинской Америке пока успешными не оказались. Китай создает близкие копии собственной системы. Однопартийная власть с несменяемым лидером, тотальная слежка за населением и игнорирование прав человека в угоду экономической эксплуатации. Огромная коррупция и огромный силовой аппарат, так он легче контролирует своих ставленников на местах и аборигенное население. В мир сам Китай и его свора режимов транслируют однотипный месседж: США – мировой насильник, ограбляющий бедных людей третьего мира, доллар фиктивен и инструмент порабощения. Альтернатива – добрый восточный друг с огромной экономикой. Европа погрязла в пороках и застоя, наполнена мигрантами и совершенно не способна защитить даже самих себя. Зачем такой партнер, когда есть Китай и Россия? А при чем же тут военные действия? Так как глобальные противоречия и амбиции решаются все еще таким путем, конфликт США и Китая едва ли будет неизбежным. Его намечали на 20-е годы этого века, и скорее всего он не опоздает. Поводом может стать Тайвань, историческая травма Китая, и все шло к этому, но именно конфликт в Украине отложил бой на позднюю перспективу, и вот почему. По всей вероятности, Китай осознает, что его военный потенциал сильно слабее, чем у США. Вассалитет России экономически пока не дал возможности приобрести и ее военную мощь, и в совокупности даже результат
может быть негативным для Пекина. Нужна тренировка. И Украина стала полигоном для обкатки конфликта с США. С одной стороны, максимум военных ресурсов России, которые в распоряжении Китая, а также его технологии и, вероятнее всего, внимательные аналитики. С другой стороны, американское и европейское оружие в руках Украины. Схватка дала крайне негативный результат. Советское военное наследие, на котором базируется и военная мощь Китая, оказались сильно уступающими западным. Даже преимущество в человеческом ресурсе, которое будет и у КНР с США, никак не помогло ситуации и отправило конфликт в затяжную фазу, где уже и США, и Китай экспериментируют с вооружением и технологиями, не давая преимущества ни одной из сторон, чтобы оценить военный потенциал друг друга. А славянские юниты с обеих сторон неосознанно тестируют возможности военных из далеких стран. Скорее всего, пока Китай отступит от агрессивных планов, чтобы нарастить военную мощь на другом уровне. А вот выйти из экономического кризиса ему может помочь Россия, чья экономика оказалась в его полном распоряжении. Пишите, что думаете по этому поводу, ставьте лайк и подписывайтесь на канал.